быть. Или не выйти. Вот в чем вопрос.
Что благороднее духом? Покоряться прыщам и стрелам. Яростные судьбы. Я был сейчас на море смут. Thank you.
умереть, уснуть и только и сказать, что сном кончаешь тоску и тысячу природных мук, наследие плоти. Как такой развязки не жаждать? Скороговорщик скороговаривал скороговорные скороговорки, и нам скороговорщик скороговорил, что все скороговорки перескороговорить сможет на входе скороговорение скороговорок. Скороговорщик соскороговорился и перескороговорил нам скороговорщик последнюю скороговорку. Все скороговорки выскороговариваешь, да не выскороговоришь. Карл у Клары украл кораллы, а Клара у Карла украла кларнет. Королева Клара сильно карала Карла за кражу кораллов.
быть. Или не быть. Вот в чем вопрос. Что благороднее духом покоряться, прыщам и стрелам яростной судьбы, или волчать на море смут, сразить их противоборство, умереть, уснуть. И только искосять, что сном кончаешь тоску и тысячу природных мук. Наследие плоти, как такой развязки не жажда. Умереть, уснуть и видеть сны быть вот. Вот в чем трудность. Какие сны приснятся в смертном сне, когда мы сбросим этот бряный шум? Вот что сбивает нас. Вот где причина того, что бедствие так долговечно. Кто снес бы плеть и глумление века, гнет сильного насмешку гордеца. Боль прозрачной любви, судей неправды, заносчивость властей и оскорблений, чиним безропотные заслуги, когда бы он сам мог дать расчет простым кинжалом. Кто бы плюс бы с ножи, чтобы хоть и потеть под нудной жизнью, когда бы страх чего-то после смерти, безвестный край, откуда нет возврата земным скитальцам, воли не смущал, внушая нам терпеть невзгоды наши и не спешить к другим от нас закрытым, так трусами нас делает раздумье, и так решимости природный цвет хиреет под налетом мыслей бледным. И начинание вносится мощно, сворачивая в сторону свой ход, теряют имя действия. Но тише. Офелия! В твоих молитвах, нимфа, да вспомнятся мои грехи. Приснятся в смертном сне, когда мы сбросим этот бренный шум.
Внимание, репетиция. Thank you.
кричала в ответ эхо горных вершин. Кроток сердцем и духом смирен, верно сыну наследовал трон. Вот что сбивает нас. Причина того, что бедствие так долговечны.
семьи. Ничего страшного. Кто снес по плети и глумление века, гнет сильного насмешку гордеца, боль прозрения и любви. Судей неправду, заносчивость властей оскорбления, чини мои безработные заслуги. Как-то бы он сам мог дать себе расчет простым кинжалом. Поплелся с ношей, чтоб охоть и потеть под нудной жизнью, когда бы страх чего-то после смерти. Безвестный край, откуда нет возврата. Земным скитальцем воли не смущал.
внушая нам терпеть невзгоды наши и не спешить к другим от нас закрытым. Так трусами нас делает раздумьями. Решимости природный цвет хиреет под налетом мысли бледным. Вознесшийся мощно, сворачивая в сторону свой ход, теряет имя и действие.
Офелия! В твоих молитвах, нимфа, да вспомнятся мои грехи. Спасибо. Пойдем, пожалуйста. Давай, Ихан! Давай, кидай! Давай!